Итак, друзья, решил я сейчас немножко покататься, потренироваться хочу. Хочу съездить на то место, где я завалил экзамен, там прокатиться. Ну и вообще, покататься именно в том районе, где, вероятнее всего, будет проходить экзамен. Ну, до экзамена у меня еще время есть теперь, 5 недель целых. Поэтому буду выезжать, немножко переучивать себя ездить. Потому что я свою проблему знаю, а проблема в том, что я некоторые дурные привычки довел до автоматизма, от которых надо срочно избавляться. Поэтому я сейчас, собственно, этим решил и заняться. Ладно, ребята, давайте, поехали. Я уже недели две, наверное, не выезжал. Вот как после экзамена, как завалил, больше не садился даже на скутер. Жесть. Ничего, сейчас будем аккуратно, потихоньку соблюдать все правила. Будем тошнить по городу. Надо курочку застегнуть, это все равно ветерок будет. Так, мне еще на заправочку надо заехать. Бензин. Хотя есть еще. Ну, на заправку, по крайней мере, хватит. Passes by, and most long for a place that they never find. I'm afraid I wake up when I die, and it is too late to climb any mountain. Time is of the essence, the blood running through our core. It's best to not feel sorry when it's over.
Hallo, die 5 bitte. Die 5? Mit Kater. So, kommt noch was Schönes dazu? Nee, geht nicht. Da oder mit? Ach Gott, es ist ja doch. Immer halt. Ganz kleinen Moment. Ach so, okay. Muss ja erstmal. So, jetzt dürfen Sie. Wo auch immer. Ich kenne das nicht mit Uhr. Aber ich bin vielleicht oben drauf? Nee, ich finde, läuft. Hat schon. Ist ja ein Ding. Mit einer Uhr, ja? Mhm. Den brauche ich nicht. Nee, brauche ich nicht. Tschüss.